아멘. 샬롬 샬롬. Шалом, шалом. 5월은 우리가 보통 가정의 달이라고 부릅니다. Май называют месяцем семьи. 그래서 5월 5일 어린이날, 5월 8일이 이제 어버이날, 또 15일은 뭐 교사의 날, 뭐 이렇게 정해집니다. 5 мая был день ребенка, 8 мая это день родителей, 15 будет день наставника, день учителя. 5월 20일은 무슨 날일까요? А какой же день? 성인의 날. 12 число. Это день взрослых людей. 5월 22일은 무슨 날일까요? А 22 원래 우리 교회가 창립 기념일이 이제 부활주일인데 행사가 많아서 이제 미루다 보니까 5월까지 막 넘어왔는데 이제 우리가 29주년이 되었어요. это праздник церкви, день рождения церкви. Было очень много 자, мероприятий. 시간은 지나가는데 우리가 5월에는 어떤 힘을 가지고 어떤 영적 힘을 가지고 살아야 할까 오늘 확인해야 되겠습니다. Прошло уже очень много времени, время идет, но какой же силой мы должны, какую силу обрести в мае? 우리는 복음 운동하는 교회고 전도하는 교회이기 때문에 우리만이 갖고 있을 특별한 하나님의 은혜가 있습니다. Мы являемся церковью, которая имеет Евангелие, которая передает Евангелие, поэтому мы должны обладать особенной силой. 우리 여러분 사도행전 16장 31절로 34절 말씀을 함께 보았습니다. Мы прочли уже слово Деяния 16 глава с 31 по 40 стихи. 주 예수를 믿으라 그리하면 너와 네 집이 구원을 받으리라 그랬습니다. Веруй в Господа Иисуса Христа, и спасешься ты и весь дом твой. 그래서 오늘 말씀 제목이 복음 왕가 망대다 그랬습니다. И поэтому слово сегодня башня евангельской царской 이거 같은 семьи. 말의 반복이에요. На самом деле это повторение 우리가 слов. 부터 역전 앞에서 만나자 그러면 그 말이 두 번 반복됐어요. И казалось бы, когда мы говорим, что мы встретимся сбоку, ну, в корейском варианте это два слова. 역전이라는 게 앞이라는 말이고 앞이라는 것도 앞이라는 말이니까 같은 말의 반복이에요. То есть повторение слова «мы встретимся спереди», то есть со стороны спереди. 그 왜 두 번씩 하느냐? Почему дважды? 그게 우리 동양인들의 언어 습관이에요. Это привычка нас, восточных 우리 людей. 샬롬 할 때도 샬롬, 샬롬 이렇게 하잖아요. Когда мы говорим «шалом», мы говорим «шалом», «шалом». 아멘, 아멘 이렇게 하잖아요. Говорим «амен», «амен». 두 번씩 말하는 것은 그거를 확증하는 것이다. Мы говорим дважды, как будто утверждаемся 자, в этом. 하나님의 방법은 무엇입니까? Итак, что же является методом Божьим? 하나님은 우리가 알다시피 성부, 성자, 성령 삼위 하나님입니다. Бог, когда мы говорим Бог, мы имеем в виду триединого Бога, Бога Отца, Сына и Духа Святого. 성부 하나님은 말씀으로 역사하시고요. Бог Отец действует Словом Своим. 성자 예수님은 그리스도로 성취하시고 Бог Сын Христос действует и сейчас. 성령 하나님은 능력으로 충만하게 역사하십니다. Действует спасением, и Дух Святой действует силой Своей. 이것이 하나님의 방법이에요. Это способ Божий. 그러니까 우리가 하나님의 능력을 믿는 이 절대 주권을 믿어야 되는 И 것이죠. нам необходимо верить в силу Божью, в абсолютный суверенитет Божий. 안 믿어도 되지만 안 믿으면 문제 속에서 고통을 받게 되기 때문입니다. Можно, конечно, и не верить, но если мы не будем верить, мы будем оставаться в проблемах и в трудностях. 우리 하나님의 절대 주권을 믿고 전하면 그 재앙을 피할 수 있는 것입니다. Но если мы верим в абсолютный Божий суверенитет, то мы можем избежать всех этих бедствий. 우리는 복음 왕가를 통해서 플랫폼과 파수망대와 소통이 이루어지는 것을 확인하게 됩니다. И мы утверждаемся в том, что, будучи евангельской царской семьей, мы становимся платформой, башней и теми, кто производит 자, взаимодействие. 복음 왕가는 무엇일까요? Итак, а что же такое семья 예수 евангельская 그리스도를 царская? 개인적으로 영접하면 구원이 됩니다. Если мы лично принимаем Иисуса Христа, то происходит спасение. 구원받은 그 구성원 이 가족일 때 복음 왕가가 되는 것이죠. И когда появляется эта структура, организация спасенных, то мы превращаемся в семью. 자, 사도 바울이 빌립보 지역에서 전도하다가 이제 16절에 보면 귀신 들린 여종을 만나서 치유를 시키는 일이 생겼습니다. В 16 главе, 16 стихе Деяний Павел передает Евангелие и встречается с женщиной бесноватой.
이것 때문에 사도 바울과 그 팀이 바울과 실라가 감옥에 갇히게 되었습니다. Гадалкой, которая приносила доход своим хозяевам, и поэтому они попадают вместе с Силой в тюрьму. 우리가 성경을 자세히 보면 이 현장이 굉장히 위험하고 힘들어요. На самом деле, если рассматривать внимательно Писание, то это очень опасное место. 22절 보니까 무리가 일제히 일어나서 고발하고 상관들이 옷을 찢어 벗기고 매로 치라 했어요. И в 22 стихе сказано, что было очень много тех, кто шли и кричали, восставали против них. 많이 친 후에 И после, 얼마를 때리면 많이 때린 거예요? и стали их бить палками. И насколько? 여러분 주연장님한테 한 대 맞으면 갑니다. 여기 힘세요. 80을 해보니까 1등했어. 통역이 안 되네. Можно представить себе, насколько это было больно, потому что достаточно одного удара. 처녀 때 우리 이제 그 배장로님 먼저 우리 교회 왔다가 도대체 이 남자가 누군데 이렇게 우리 교회를 꾸준히 올까 했더니 자기 여자친구가 우리 하준이 엄마 얘기하는 거야. 하준아, 니네 엄마 얘기야. 옛날 뭐 엄마 롱롱하고 니네 아빠를 엄마가 수원 임마누엘 교회를 꼭 가라. 다른 데 가지면 안 돼. 꼭 수원 임마누엘 교회를 꼭 на가라. 이렇게 한 거예요. И однажды я стал приходить, посещать нашу церковь пресвитер Пе, и мне было странно, почему он к нам приходит. Оказывается, он приходил сюда за тем, чтобы ухаживать за своей девушкой, и теперь уже здесь есть и ремнанты. 나는 궁금하면 못 찾거든. 500원 내기 싫어가지고 내가 장성까지 찾아갔어요. 누군가 하고. Мне было очень любопытно, и я узнал, кто это, даже поехал к нему, чтобы узнать, кто же это. 예쁘장한 처녀가 딱 나와서 악수를 딱 하는데 Вышла прекрасная девушка, пожала 뭐 руки, 여자가 그렇게 힘이 세? и оказалось, что у нее очень сильные руки. 내가 랩런트를 좋아하는 거 보니까 악수를 해보면 많이 알잖아요. 무용하는 애들, 피아노 치는 애들 이렇게 악수해보면 다 느낌이 다 달라. Я являюсь пастором ремнантов, и поэтому по рукопожатию я могу многое определить, музыкант это или кто. 주연 장로 악수 딱 했는데 경기대학교 검도생 만나는 악수 느낌이 손 악수 딱 느낌이 이거 뭐야 이런 느낌이 딱 들더라. И здесь по этому рукопожатию я сразу узнал, что это очень крепкая рука. 왜 그런가 했더니 응급실에 그 환자가 그 간호사가 돼가지고 맨날 환자들 널브러진 사람 잃어버리게 하고 생각이 완전 유도처럼 막 이렇게 이 악력이 없으면 이걸 못 일으키잖아요. 그러다 보니까 그냥 자연히 힘이 주어져 가지고 힘이 세진 거야. Оказалось, что она является медсестрой в реанимации, и поэтому у нее очень много сил, потому что ей часто приходится поднимать тяжелых пациентов. 그래가지고 아름다운 결혼이 되었죠. Ну и в результате, получился очень прекрасный брак. 그래서 우리 배장로님이 씨를 잘 뿌려가지고 삼형제를 이렇게 든든히 세워놓고 Ну и в результате появились очень крепкие ремнанты. 삼형제 만나면 얼마나 힘들었겠어. 요즘 쉬고 계셔. Можно себе представить, как было тяжело родить столько ремнантов. 이제 우리 삼형제가 이제 조금 지나면 떼매고 나오실 거야. Но это призванные дети, и будет время, когда они взрастут. 우리는 어차피 응답석에 있습니다. Мы в любом случае находимся в ответе. 아니 저 하율이를 낳을 때 난 분명히 딸 낳을 거라는 확신이 있었거든요. Когда рождался Хаюль, я был уверен, что будет дочь. 내가 미리 얘기했어요. И я сказал 주연장로는 заранее, 의심하면 아들 나오니까 절대 의심하지 말라 믿어라. 그랬더니 알았다 그랬는데 그래도 자꾸만 의심을 하다가 결국 아들 낳았잖아요. я сказал, нужно верить и не сомневаться. Мне сказали, да, конечно, понятно. Но тем не менее, вместо дочки родился сын. 영재자는 그래 안 그래요? Так или нет? 우리 다 믿었잖아. 딸 분명하다. 근데 Мы же все говорили, что будет 다만 дочь. 네가 불신앙하면 아들 낳을 때니까 불신앙하지 마. 불신앙하더라. И говорили, что если ты будешь сомневаться, то будет сын. Но родился сын. 그러니까 아들이 나긴 낳는데 딸 같은 아들이 나가지고 Но родился сын, похожий на дочь. 얼마나 그 참 양념 같은 아들이 된지 몰라요. Очень милый, приятный сын. 자, 이게 뭘 얘기하다 그랬냐면 이 말이야 얼마나 힘 있는 사람이 이 군인들이 이 바울을 때리는데 얼마나 아팠겠어요. О чем я хочу сказать? Здесь были очень сильные военные, и они били Павла. Как 그 это было 옥에 больно. 가두라. Было больно. 여러분 옥이라 그러니까 뭐 우리처럼 뭐 이렇게 철창 이런 게 아니에요. 그 여러분 이제 성지순례 가면 필요가 그런 걸 봐야 돼요. На местах действия необходимо видеть эти
аспекты. 그 감옥은 이렇게 되게 바위니까 바위 굴을 이렇게 파가지고 굴 속에다가 사람을 집어넣는 거예요. Что такое тюрьма в то время? Это огромная яма, куда помещается человек. 거기 뭐 지킬 필요가 없어. 이게 굴을 올라올 수가 없으니까 그냥 놔두면 그냥 이 감옥이 되는 거예요. Даже нет необходимости охранять, потому что выйти оттуда невозможно. Достаточно просто поместить туда человека. 그런데도 바울과 실로가 그 자리에서 복음 전도자로 핍박받는 게 감사해서 할렐루야 하나님을 찬송하리로다 찬송하고 기도하죠. Но Павел и Сила, находясь там, находились в огромной благодарности, потому что пострадали за Евангелие и прославляли. 그런데 지진이 나서 막 옥토가 흔들리고 문이 다 열려버리고 사람을 묶었던 것이 막 풀어진 거예요. Но началось сильное землетрясение, открылись все двери и все оковы спали. 여러분 간수들이 만약에 죄인이 도망가잖아요. 그 사람 때문에 죽어요. 대신 죽어줘야 되는 거예요. На самом деле, если убегает пленник, то приходится умереть и страже. 간수가 도망간 줄 알고 자기를 자살하려고 그랬잖아요. И поэтому темничный страж решил покончить с собой. 그러니까 바울이 크게 소리 질렀어요. Но Павел воскликнул: 아닙니다. 우리 안 도망갔습니다. нет, нет, не делай этого, мы 여기 здесь 가 на месте, 있습니다. мы никуда не убежали, мы на месте. 그러니까 이 사람이 막 횃불을 가져와 가지고 보니까 안 도망가고 가만히 있거든. Он прибежал с факелами и увидел, что да, они на месте. 그러니까 그 사람들 앞에 엎드려 가지고 선생님들 우리가 어떻게 해야 구원받겠습니까? И тогда он упал, поклонился им и сказал: скажите, учители, что нам сделать, чтобы спастись? 여러분이 다 같이 말해 주세요. 뭐라고요? 그 말씀을 받고는 그 사람만 받은 게 아니라 그 말 그대로 너와 내 집이 구원을 받겠다 했잖아요. И было сказано ему: веруй в Господа нашего Иисуса Христа, спасешься ты и весь дом твой. 주의 말씀을 그 집에 있는 사람 다 전하니까 다 똑같이 말씀을 받았어. Это Слово Божье было передано всем членам семьи, и все приняли это Слово Божье. 34절에 그와 온 집안이 하나님을 믿음으로 크게 기뻐했다 그랬습니다. И сказано, что все возрадовались со всем домом своим и уверовали в 이들이 Бога. 이제 복음 왕가의 응답을 누리게 된 것입니다. И стали, конечно, наслаждаться ответом евангельской царской семьи. 저희 집안은 불교와 유교가 혼재된 집안이었습니다. На самом деле, мой род является буддийским родом, родом, который придерживался конфуцианства. 유교의 전통은 가화만사성이에요. И находились в линии конфуцианства. 집안이 평안해야 모든 게 잘 된다. Философия состояла в том, что в мире должно быть, в доме должен быть мир, и все будет хорошо. 그러니까 아버지가 유교 믿으면 아들이 교회 가면 안 돼. 그러면 가정의 평화가 깨지니까 다 화합하려면 하나의 가치를 가져야 된다. И поэтому, если отец придерживается конфуцианства, значит, сын не может пойти в церковь. Почему? Потому что происходит разделение, раскол, и поэтому все должны быть вместе. 우리 할머니는 회색 바지 입으시고 그 한 달에 한 번씩 쌀 머리에다가 이고서 까마귀절 내가 어릴 때 까마귀절인데 까마귀절이 아니라 경천사더라고. 그 절을 늘 가시는 분이에요. Бабушка моя в определенное время одевалась определенным образом и шла, чтобы поклоняться в одно место. 그러니까 우리 할아버지 돌아가시니까 우리 이제 돌아가신 우리 박능환 권사님이 여기 마루에다가 지청을 만들어 놓고 하얀 막을 이렇게 쳐놓고서 거기다 이제 아침 저녁으로 에고 곡을 합니다. А мать моя покойная, она устраивала, накрывала стол, покрывала полотном и приносила жертвы. 그러니까 이제 아들인 제가 얼짱되니까 이제 저희 어머님이 나가 놀아라. А мне говорила: выйди погуляй, выйди погуляй. 나가 노는데 뭐 옛날에 그 놀거리가 많이 없잖아요. 그러니까 동네 형들이 나를 데리고 간 곳이 바로 교회를 간 거예요. Я выходил на улицу погулять, но ведь в деревне не так много места, и поэтому мои друзья приводили меня в церковь. 그 어머니가 교회 다니는 걸 그렇게 싫어하지 않으시더라고요. Но мама не была против того, чтобы я приходил в церковь. 그러다 보니까 집에서는 유교적으로 제사를 지내고 저는 교회를 잘 다니고 그렇게 했죠. И получилось так, что внутри, в доме, все придерживались конфуцианства, приносили поминки, а я ходил в 그런데 церковь. 말입니다. 제가 14살쯤 14살쯤 중학교 2학년이쯤 되었을 때에
우리를 지도하던 전재관 장로님이 이렇게 말씀을 주셨어요. И однажды, когда мне было примерно 14 лет, пресвитер Чонг сказал мне 오늘 사도행전 16장 31절 이 말씀을 주셨어요. и передал мне конкретно это слово, Деяние 16 глава, 주 예수를 31 믿으라. стих. 그러면 нова 네 집이 구원을 받으리라. Веруй в Господа нашего Иисуса Христа, спасешься ты и весь дом твой. 형구가 내가 믿는 주 예수님이 결국 너와 네 집을 구원하게 될 거다. Потому что если ты будешь верить в Иисуса Христа, спасешься ты и весь дом твой. 여러분이 자녀들을 그냥 말하지 말고 하나님의 말씀을 가지고 근거를 가지고 축복하세요. И не просто так говорите детям, говорите детям, передавая Слово Божье, и благословляйте. 제가 기도할 줄 모르지만 이걸 자꾸 기도했어요. Я не умел молиться, но я молился, ухватившись за это слово. 14년 후에 놀랍게도 우리 집안은 복음화가 다 됐습니다. Через 14 лет, удивительно, но весь дом наш стал спасенным. 그러니까 거기서 이제 목사도 나오고요. 우리 집안에 장로들도 많이 나오고요. 이렇게 축복이 있게 되었습니다. И в роду у нас появился и пастор, и пресвитеры, и мы стали благословенными 자, людьми. 여러분 우리 복음 안간 어떻게 해야 될까요? Как нам стать 문제가 왔을 때 하나님의 축복을 드리는 거예요. царственным родом евангельским? Когда приходит проблема, необходимо 문제 наслаждаться 없는 집은 благословением. 없어요. 문제 없는 집은 없어요. Нет дома, где бы не было проблем. 응답은 반드시 오기 때문에 응답이 올 때 복음 안가를 만드는 겁니다. Но ответ приходит обязательно. И когда приходит ответ, мы становимся царственным родом. 이제 우리 나이든 청년들이 결혼할 때가 되면 여러 가지 좋은 안이 있지만은 중요한 건 뭐냐면 나는 복음 왕가를 만들기 위해서 결혼한다. 여러분 이게 목표가 돼야 돼요. Конечно, дети подрастают, и необходимо создавать новые семьи, но очень важно, чтобы эта семья была такой, чтобы стала евангельской семьей, царственной. 한 달 전에 윤선아 장로님이 전화가 왔어요. Однажды пришел месяц назад звонок от пресвитера Юн. 뭐 일상적인 얘기하면서 목사님 저 시집 가게 됐어요 그러더라고요. Ну, был разговор о разном, и в конце концов она сказала: пастор, мне пора замуж. 윤선아 장로는 장로 임직할 때 이 강대상을 해놓으신 분이에요. Это пресвитер Юн, которая устроила как раз таки эту кафедру. 지금 거제 임마누엘 교회 나가고 있는데요. 결혼하고 나서는 호주의 그 멜버른으로 가서 살게 된다고 하더라고요. Она стала участником, она стала приходить в церковь Иммануил в другой местности и также уехала в Австралию для того, чтобы читать лекции. 장로로 임직시켜 주신 우리 목사님이 저를 주례해 주셨으면 좋겠습니다. И сказала, что мне бы хотелось, чтобы меня пригласил пастор, который помазал меня на пресвитерство. 안 된다. 당신이 출석하는 교회의 목사님에게 부탁을 해라 그랬죠. Но я сказал: нет, так нельзя. Тебе нужно обратиться к тому пастору в церкви, той церкви, куда ты выходишь. 근데 또 이게 노처녀가 또 시집 가게 되니까 눈에 보이는 게 없는지 그렇게 안 되겠다는 거예요. 자기는. Ну и, в общем, она сказала, что нет, пожалуй. 그럼 так 목사님께 не 허락을 пойдет. 맡아라. В любом случае, я сказал, чтобы она получила разрешение у своего пастора. 거제 임마누엘 교회니까 이제 제 후배 목사고 또 제가 또 우리 위치가 있으니까 그럼 목사님 와서 해주시면 좋죠라고 허락을 맡았다. Ну и так как тот пастор был младший, конечно, он пригласил для того, чтобы я благословил. 5월 25일이라니까 미리 스케줄 만들어 놓으면 우리 새벽같이 갔다가 밤에 오도록 할 때니까 가실 분은 미리 적어 놓으세요. 이름 준비하세요. Это предстоит 15 мая, и поэтому, кто будет там присутствовать, заранее, пожалуйста, подавайте. 무조건 안 해도 돼. 내가 다 할 테니까 그냥 가서 참여해 주는 것에만 의의를 가지면 될 것. Достаточно вам просто принять участие, потому что все остальное я беру на себя. 자, 그 우리 선화 장로도 그러면 예수 믿는 분이냐 내가 물었더니 예수 잘 믿는데. И я спросил: а верит ли твой предстоящий супруг в Бога? Хороша ли у него вера? 아기를 셋은 낳아야 되느냐 자신 있느냐 그랬더니 Она сказала: да. Я спросил: а есть у него такая уверенность родить 3 детей? 노력은 하겠지만 그건 목사님 믿음대로 될 것입니다. Но мне ответили, что будет по вере. 자, 우리는 복음 왕가를 이루는 게 우리의 소원이 되어져야 돼요. Создать семью евангельскую, царскую должно стать 복음 нашим 왕가가 желанием. 무엇이냐? 구원받은 개인들이 모여진 가정 공동체가 바로 복음 왕가입니다. Что такое евангельская царская семья? Это семья, в которой каждый член является тем, кто получил спасение. 보통 우리가 보기 좋은 저 집은 명문가다 이렇게 하잖아요.
Иногда мы говорим о том, что, это очень знатная семья. 복음 가졌으니까 복음 명문가다 이렇게 하죠. Но если семья является евангельской, то это очень знатная 근데 어느 날 евангельская семья. 우리는 이제 다 장로님들이 다 되셨잖아요. Но в какой-то день все стали пресвитерами. 복음 명문하고는 이제 개념이 틀린 거예요. И изменилось понимание. 우리는 로얄 패밀리가 된 겁니다, 여러분. И мы стали императорскими семьями. 여러분 이제 왕족이 된 거예요. Мы стали царственными. 그러니까 우리는 복음 왕가가 맞는 거죠. И поэтому мы стали царственными семьями. 여러분 이걸 잘 누리셔야 됩니다. Необходимо наслаждаться этим. 자, 복음 왕가 이루는 것이 하나님의 소원이다. Стать царственной семьей является желанием Божьим. 그럼 첫 번째 복음 왕가로 운명을 바꾸는 겁니다. И поэтому от того, что мы являемся царственной семьей, первое, необходимо изменить судьбу. 우리는 불신자 상태의 배경에 있어요. Мы находились под влиянием неверующих. 우리는 그리스도를 통해서 우리의 운명을 바꾸었습니다. Но мы теперь стали теми, кто изменил судьбу, потому что стали принадлежать Христу. 잘 들어놓고 정리해요. 예수 그리스도. Иисус Христос. 이건 누구나 알아요. Каждый знает об 이게 этом. 복음이야. Это Евангелие. 예수 그리스도가 뭐라고요? Итак, что означает 복음이야. Иисус Христос? Это Евангелие. 그분 믿으면 구원받아요. Достаточно верить в Него, и тогда 우린 예수 спасетесь. 그리스도 믿습니다. Мы верим в Иисуса Христа. 예수 그리스도 말합니다. Мы говорим о Христе. 예수 그리스도 이름으로 기도합니다. Мы молимся именем Иисуса 이게 Христа. 복음이에요. Это Евангелие. 그런데 예수가 그리스도다. Но Иисус есть Христос. 예수가 그리스도 아니 예수 그리스도 말고 예수가 그리스도라는 말은 뭘까요? А что означает, что Иисус есть Христос? 이건 전도를 말하는 겁니다. Речь идет о проповедовании. 예수는 그리스도다. 이게 전도를 말하는 거예요. Мы проповедуем, что Иисус есть Христос. 예수가 그리스도다. 이거 전도를 말하는 거예요. Иисус есть Христос. Это означает 그럼 우리가 проповедование. 고백하는 주 예수는 그리스도는 또 뭘까요? А что означает Господь Иисус Христос? 말이 어감이 조금 다르지만 봐요. 예수 그리스도 주 예수는 그리스도 주는 그리스도 또 뭐예요? 주 예수는 그리스도. Итак, казалось бы, все одно и то же, но меняется Иисус Христос. Иисус есть Христос. Господь Иисус есть 주 예수가 Христос. 그리스도 이건 우리의 확신을 말하는 거예요. Мы уверенно говорим о том, что Господь Иисус есть 그러니까 우리 Христос. 복음 세천명의 첫 단어가 뭐예요? 주 예수는 그리스도잖아요. И первое слово в 3 повелениях небесных – Господь Иисус. 우리가 예배 드릴 때 우리가 다 고백합니다. 주는 그리스도시요 하잖아요. И когда мы начинаем богослужение, мы ведь исповедуем 이건 바로 Господь Иисус. 우리가 전도하는 교회다 그 말입니다. Другими словами, это означает, что мы церковь, которая проповедует. 자, 그렇기 때문에 우리는 창세기 1장 27절의 응답을 받았습니다. Мы поэтому получили уже ответ Бытия 1.27. 하나님 만든 처음 세상이 흑암과 혼돈과 공허 속에 있었죠. Мы находились и во тьме, и находились в пустыне. 근데 창세기 1장 27절에 하나님이 자기 형상, 곧 하나님의 형상 그리스도로 우리를 만드셨습니다. Но в 21 стихе Бог создал нас по образу своему, как Христа. 그리스도의 존재 전체가 온 것이 아니라 시편 8편 5절에 하나님보다 조금 못한 존재가 우리에게 오게 된 거예요. То есть мы стали не как Христос, мы стали почти как Христос, к созданию 그래서 Христа. 왕의 직위, 제사장의 직위, 선지자의 직위가 우리 안에 들어온 것입니다. И поэтому в нас находится статус царя, статус священника и статус 이 пророка. 하나님의 형상 속에 엄청난 비밀이 축복이 들어 있어요. Этот образ Божий, эта великая тайна, она находится в 그 нас. 왕은 왕의 품위를 가져야 되고 제사장의 품위를 가져야 되고 선지자의 품위를 가져야 됩니다. И поэтому мы имеем эту власть, имеем эту суть царя, священника и пророка. 뿐만 아니라 그것을 누릴 수 있는 권세 위가 주어졌어요. И более того, у нас есть власть, благодаря которой мы можем наслаждаться. 왕의 권세, 제사장의 권세, 선지자의 권세가 있는 겁니다. Власть царя, власть священника, власть пророка. 이게 바로 첫사람 아담과 하와가 갖고 있는 파워의 힘이에요. Это та самая сила, которой обладали первые люди, Адам и Ева. 그래서 하나님이 창세기 2장 7절에 하나님이 생기를 우리에게 주신 거예요. И поэтому Бытие 2:7 говорится о том, что Бог вдунул 이 дыхание 생기의 жизни. 힘이 바로 그리스도인 것입니다. Дыхание жизни – это и есть 그러니까 우리가 Христос. 그리스도를 잘 누려야 되는 거예요. И поэтому нам наслаждаться нужно Христом. 그 결과는 뭡니까? А в результате? 고린도 5장 11절에 말씀하시잖아요. В результате, как результат, 영적으로 2 DNA가 바뀌는 Коринфянам, 겁니다.
5:17. Изменяется духовная ДНК. 그런즉 누구든지 그리스도 안에 있으면 새로운 피조물이라 그랬습니다. Итак, древнее прошло, теперь все новое. 이전 것은 지나갔으니 보라 새 것이 되었도다. Итак, древнее прошло, теперь все новое. 여러분 구원받은 개인이 모여서 만들어진 그 가정이 복음 왕가인 것입니다. Все прошло, и мы находимся в Евангелии, и поэтому мы становимся евангельской 여러분 царственной 복음 семьей. 왕가로 축복 속에 여러분 들어오신 것 환영합니다. И я благословляю и приветствую вас как царственные семьи евангельские. 여러분 자부심이 좀 있어야 돼요. Необходимо иметь эту 아유 목사님 우리 самодостаточность. 아파트도 조그만데 괜찮아요. Можно сказать: о, пастор, у нас такая маленькая квартира. Нет, ничего. 돈도 많이 없는데 괜찮아요. Можно сказать: у меня недостаточно денег, но это ничего. 아이고 우리 집 아프고 병든데요. 괜찮다니까요. Если у нас есть дома болезни, тоже ничего. 저 조선시대 철종 임금님이 강화도에서 나무 짜라 먹고 살았지만 그 사람이 왕의 씨가 되니까 나중에 왕이 되잖아요. Есть ведь история о человеке, который от бедности питался корой и ветками, но оказалось, что в нем семя царя, и поэтому он стал царем. 그 사람이 왕의 가문이니까 왕이 되는 거 아니에요. Почему? Потому что он относится к царственной семье, поэтому он стал 내가 царем. 복음 왕가의 응답을 누리고 있다면 나와 우리 후손들이 반드시 그 축복 속에 들어가는 것이죠. Если я наслаждаюсь этим ответом Евангелием и нахожусь в этом Евангелии, то и мои потомки будут находиться в этом благословении. 여러분 두 번째로 기억하십시오. Второе, пожалуйста, 복음 запомните. 왕가로서 저주 재앙을 축복으로 바꿔야 됩니다. От того, что мы являемся евангельским царственным родом, нам необходимо изменить проклятие и бедствие. 왜 그리스도로 복음 왕가가 되어져야 되느냐? Почему необходимо через Христа стать этой евангельской царственной 사탄이 семьей? 만들어 놓은 영적 문제를 해결해야 되기 때문입니다. Потому что необходимо разрешить эту духовную проблему, которую создал сатана. 하나님 떠난 인간은 저주 재앙을 받을 수밖에 없어요. Потому что человек, который отошел от Бога, он вынужден находиться в 이거를 проклятиях 축복으로 и 바꾸는 бедствиях. 것이 구원이고 Необходимо это превратить в благословение. В этом заключается 우리가 спасение. 만들어가는 복음 왕가가 만들어내는 모든 것이 우리의 작품이에요. И все, что мы производим, как царственная евангельская семья, это становится произведением. 그러니까 이스라엘 역사가 노예 포로 속국 유랑민된 고통 속에서 살았죠. История Израиля состоит из плена, из рабства, из колоний. 그런데 그때마다 언약의 선배, 그래서 복음 왕가의 언약을 가진 분들이 복음의 능력을 후대들에게 계속 전달한 것입니다. Но на протяжении всего этого времени все время находились отцы веры, которые держались за Евангелие, и они передавали это Евангелие своим потомкам. 그게 결국 문제 있는 것 같지만 사실은 거기에 하나님의 축복이 따라다니게 된 것입니다. Другими словами, казалось бы, что есть проблема, но на самом деле внутри этой проблемы было благословение Божье, и они следовали за ним. 복음 왕가로서 나의 삶을 하나님의 선으로 바꾸십시오. И от того, что мы являемся евангельской царственной семьей, мы изменяем все в Божье, благое. 우리에겐 현실적으로 어려운 게 너무 많습니다. Конечно, у нас есть очень много сложностей по факту. 그러나 복음 왕가가 될 때 우리는 자유할 수 있습니다. Но когда мы становимся евангельской царственной семьей, мы обретаем свободу. 나의 문제를 언약적 복음 왕가로서 응답으로 바꾸라 이 말입니다. То есть проблему мою необходимо изменить в ответ завета, который имеет царственная евангельская 성공한 семья. 요셉이 형들에게 첫 번째 말이 뭡니까? Что сказал Иосиф своим братьям? 형들은 나를 해하려고 했지만 하나님은 그 악을 선으로 바꾸셨습니다. Он говорил о том, что да, вы хотели принести мне зло, но Бог обратил это в добро. 다윗은 말하잖아요. 시편 23편에 내가 사망의 음침한 골짜기로 다닐지라도 하나님께서 나의 지팡이와 막대기가 되셨습니다. Давид ведь тоже исповедует в 22-м псалме: «Не убоюсь зла, даже если пойду и долину смертной тени, потому что Ты, Господь, Твой жезл и Твой посох, они успокаивают меня. 나는 영원히 여호와의 집에 있겠습니다. Я пребуду в доме Господнем долгие дни». 여러분 사망의 음침한 골짜기를 하나님의 평안의 집으로 바꾼 것입니다. И даже если мы идем к долину смертной тени, пусть это превратится в благословенный дом царственной семьи. 복음 왕가를 만드는 키가 세 가지가 있어요.
Есть три ключа для того, как создать евангельскую царственную семью. 복음이 각인되는 겁니다. Необходимо запечатлеться в Евангелии. 말씀의 뿌리를 내리는 거예요. Необходимо, чтобы были пущены корни в Слово. 기도가 체질이 되는 거예요. Необходимо, чтобы молитва стала 여러분 нашей 되는 대로 сущностью. 응답이 옵니다. И как это будет получаться, так и будем получать ответы. 지금 복음을 각인시키는 작업이 조금 힘들어 보여도 시대를 바꾸게 될 것입니다. Казалось бы, внешне, может быть, наше влияние слабо, но, тем не менее, мы можем изменить мир. 어제 우리 핵심하는데 스비니 은혜가 그 성신 그 초신 그 찬양대에 서가지고 찬양을 하더라고요. Вчера у нас было основное богослужение, мы видели наших ремнантов, которые прославляли. 이야, 그 아직 조그맣고 그러니까는 옆에 사이드에 채웠지만 이제 내년 되면 이제 센터를 차지하게 될 거라. Из-за маленького роста, да, она стояла сбоку, но в будущем году она вырастет и будет стоять в центре. 또 오늘 주일학교 보니까 저 십자가 구원의 길 메시지를 칠판에다 그리고 있더라. И сегодня я заглянул в воскресную школу и увидел, что она передает путь спасения. 그러니까 아직 이제 말만 받아 쓰다 보니까 내세 문제를 그 미래의 넷째가 아니라 너세 문제로 딱 써. Ну и в результате, да, оказалось, что там появилась небольшая путаница относительно потустороннего мира. 아, 유목사님 장모님에게 사도신경 가르쳐 드렸더니 전능하사 천지를 만드신 이잖아요. И ведь тоже передано, апостольский символ веры передан, и мы произносим. 그거를 우리 내가 이나도 보면은 니은자 발음을 잘못했는데 전응을 니은자 빼고 썼으니까 전응하사. И получается, что когда меняется одна буква и произносится неправильно, то меняется полностью смысл. 계속 그렇게 쓰는 게 아니라 자꾸 바꿔지잖아요. И ведь текст там тоже постепенно меняется. 복음이 자꾸 전달되잖아요. Евангелие постоянно 여러분이 передается. 힘들어도 주일날 이 자리를 지키면서 은혜를 받잖아요. Даже если вам сложно, вы ведь приходите сюда и получаете благодать. 말씀을 기록하잖아요. Вы же записываете слово. 저희 집에 책이 많아가지고 저희 집사람이 이렇게 메시지한 노트가 엄청 많습니다. У нас очень много книг у нас дома, и у моей супруги очень много тетрадей. 여보 우리 윤희 장로님이 이렇게 간단하게 사는 그 뭐라 그러지? 이사가 그 뭐라 그러냐? 졸지 말고 뭐라 그러냐고. 어? 미니멀리즘 따라서 우리 웬만한 거 버리는데 이거 노트 좀 버리면 어떨까? 그랬더니 막 이래가지고 아니 그걸 왜 버리냐고 막 그래. И да, я решил, может быть, мы приступим, может быть, мы перейдем к минимализму, но да, я встретил большое сопротивление. 당신 거를 갖다 버리라고. Да, и мне сказали, свое, пожалуйста, можешь выбрасывать. 내 거는 노트하지 손대지 마. К моему не прикасайся. 야, 내 은근히 속에 기분이 좋았겠으나 안 좋았겠어요. Как вы думаете, было у меня 야, 이 хорошее 사람이 настроение 그래도 или нет? 복음 Я же 메시지 все-таки 말이야. император. 생전 안 쳐다보면서도 그냥 그거를 그냥 막 지키려고. Я был, конечно, рад, что человек так хорошо 이게 хочет 복음 сохранить 각인되는 эти послания 거예요. евангельские. 이게 금방 되는 건 아니지만 차츰차츰 시간이 지나면서 응답이 되는 것입니다. Все становится ответом постепенно. 그러니까 여러분 복음 메시지 잘 안 적는 분 적으세요. И поэтому записывайте 아이 послания. 목사님 뭐 맨날 그 소리가 나 안 들어도 다 알아. 예수는 그리스도 모든 문제 그거 지금 설교한 거잖아요. Кто-то может сказать, вы говорите все время одно и то же, что Иисус есть Христос, и сейчас об этом передаете. 뻔하지 뭐 세계 복음하자 그거 아니에요. Конечно, через это мы евангелизируем весь мир. 근데 그거는 말한 거고요. Но это слова. 이거를 내가 아는 것이 있잖아요. 내가 설명할 수 있어야 돼요. Но необходимо знать это для того, чтобы можно было это объяснить. 알아서 들은 건 알아. 예수는 그리스도 알았어. То, что мы знаем и слышим, это мы знаем, что Иисус есть 근데 이걸 Христос. 예수는 그리스도라고 설명할 수 있어야 아는 거지 설명할 수 없으면 아는 것이 아니야. 믿는 것이지. Но на самом деле знанием называется только то, что мы можем сами объяснить, что Иисус есть Христос. А если нет, значит мы просто в это верим. 세계복음을 잘 모르면요. 관광하고 다니고 크루즈 여행 다니는 걸로 알아요. Если человек не понимает о понятии всемирной евангелизации, то ему кажется, что он отправляется просто в путешествие как турист. 이스라엘 전쟁 끝나면 우리 인나랑 또 이스라엘 갈 거예요. Как только закончится война в Израиле, мы вместе поедем обязательно в Израиль. 저 사람들 왜 이렇게 돌아다녀? Можно сказать, сколько можно ездить. 어제도 전도학교 하면서 얘기했어요. И вчера тоже на школе 이제 우리가 проповедования мы 이스라엘 говорили. 가서는 아브라함 집에 앉아가지고 말씀 가르치는 일은 잘 안 할 것이다.
Мы сказали, что в следующий раз, когда мы приедем, не будет этого, что мы будем сидеть в доме пастора Авраама и передавать слово. 우리가 줌으로 충분히 복음을 전하고 Мы будем через Zoom передавать Евангелие полностью. 이제 그 현장에 가서는 일천망대 세우는 캠프를 계속할 거다. А когда мы поедем на эти места действия, мы будем ставить кемп для того, чтобы поставить 1000 башен. 아브라함 목사님은요 캠프 맛을 봐가지고요 캠프가 뭔지 알아. Пастор Авраам знает вкус кемпа, и он знает, что такое кемп. 이게 아브라함 목사님 벌써 머릿속에 캠프 그린 그림이 쫙 그려져 있어요. И поэтому у него на голове уже прописан этот кемп. 이제 여기 우리 저와 같이 처음에 훈련받은 분들은 목사님이 지교회 하자 다락방 하자 그러면 무슨 개념인지 딱 알아요. И поэтому здесь присутствующие, находящиеся со мной с самого начала, они знают сразу, что означает таракпан, что означает кемп проповедования. 이삭 전사님이 학교에서 맨날 캠프 다닌다 그래. А проповедник Исаак говорит о том, что в школе они постоянно 맨날 ходят на 물어봅니다. кемпы. Я каждый раз спрашиваю, 뭐 캠프하면 뭐 메시지 받고 어디 가고 와고 그래서 뭐 그게 캠프 아니에요? что да, мы получаем послание, потом идем на кемп, а потом получаем послание, идем на кемп. Это кемп? 우리 장로님 훈련된 장로님 그 얘기 들으면 아 이게 캠프가 지금 아직 시작이 아직 안 됐구나를 알게 되죠. Но обученные пресвитеры могут сказать, что о, кемп здесь даже не начинался. 캠프의 기본은 복음 각인이에요. Потому что основой кемпа является запечатление таракпан이야. Евангелия. Это и есть таракпан. 예수는 그리스도다 이 답이 내게 딱 와줘야 돼요. Иисус есть Христос. Этот ответ должен стать моим. 그래서 전도 캠프 그냥 막 다니는데 그렇게 다니면 안 되고 현장의 제자를 찾아놓고 말씀 운동해야 되는 거예요. И поэтому кемп на местах действий – это не просто прохождение этого места действий. 근데 그 Необходимо 사람으로 поставить 하여금 말씀 ученика 뿌리가 내려지도록 하는 거죠. и передать ему Евангелие, чтобы это слово запечатлелось и укоренилось. 아, 이번 WRC는 그 일산 킨텍스에서 한다고 어저께 말씀하셨어요? Вчера было объявлено, где будет в Ильсане будет проходить конференция «Ремнант». 그럼 우리 렘넌트들이 한 대여섯 명은 와야 돼요. И туда, конечно, должны приехать наши 우리 ремнанты. 장로님들 좀 지금부터 준비하시라 이 말이에요. Нам необходимо заранее пресвитерам готовиться к этому. 이번 우리 선교 대회 하면서 우리 인나 전사님이나 우리 노즈키 권사님이나 또 이렇게 여러 가지 활동하면서 저희들이 한 6,700만 원 정도 경비가 지출됐어요. И на этом съезде миссионерском тоже были достаточные расходы по содержанию и проповедницы Инипак, и проповедника Инипак, и также из Японии старшей деканисы. 제가 보니까 이제 이렇게 우리 렘넌트들이 만약 오게 사람이 외부에서 한 사람이 오게 되면 한 300만 원 정도 기본이 들어가요. И получается, я посчитала, что для того, чтобы приехал один ремнант к нам, необходимо минимум 3 миллиона. 이걸 가지고 우리 장로님들이 준비를 해달라고요. То есть пресвитерам нужно готовиться заранее к этому. 그러면 이게 이제 준비가 되면 우리 벌써 5월 달이잖아요. 7월 달 말이니까 2달밖에 남지 않았어요. Сейчас уже у нас май, у нас остается всего 2 месяца для 여러분 подготовки. 기도하시면서 아 우리 렘넌트를 앞으로 오게 될 거인데 이 아이들 어떻게 우리가 훈련하는 비용을 내가 감당하겠다. 장로님들이 기도하시기 바랍니다. Надо пребывать уже в молитве, потому что приедут ремнанты, и нужно думать, как мы будем это все обеспечивать. 이 렘넌트에게 말씀 뿌리를 내려주는 거죠. И необходимо, чтобы в ремнантах укоренилось слово. 그러면서 이제 기도 체질을 부탁하는 겁니다. И также необходимо, чтобы это превратилось в сущность 결국 молитвы. 우리가 기억해야 할 것이 있습니다. Есть то, что нам нужно запомнить. 창세기 3장 15절 여자의 후손의 언약을 잡은 복음 왕가가 승리하게 되는 것입니다. Необходимо запомнить, что будет развиваться евангельская семья царственная, когда она будет держаться за завет Бытие 3:15. Семя 야곱의 жены. 언약을 전달받은 요셉을 보십시오. Посмотрите на Иосифа, который держался за этот завет, который принял от Иакова. 출애굽기 3장 18절에 피제사를 드려가라는 요게벳의 언약을 받은 모세를 보십시오. Посмотрите на Моисея, который принял завет Исход 3:18, и этот завет он получил от матери, от Иеховед. 사무엘상 16장 1절로 13절에 한나의 언약을 받은 사무엘을 보십시오. И также посмотрите на Самуила, 16 глава, 1 царств. Самуила, который получил завет от Анны. 이새의 아들 다윗에게 전달된 언약을 보십시오. И посмотрите на этот завет, который был передан Давиду, который являлся сыном Иисея. 이사야 7장 14절에 임마누엘의 응답을 받은
포로 가운데 가인 다니엘과 세 친구와 에스더를 보십시오. Ну и также посмотрите на Даниила, посмотрите на 3 друзей, на Есфирь, которые держались за послание Исаия 7:14. 오늘 마태복음 16장 16절에 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이시라고 하는 이 믿음을 실천한 사람이 바로 바울인 것이죠. И Матфея 16:16, «Ты, Христос, Сын Бога Живого». Эту веру на самом деле осуществил Павел. 여러분, 우리 가정 가문이 복음 왕가가 된 사실을 확신하셔야 돼요. Нам необходимо обрести эту полную уверенность, то, что наша семья является семьей евангельской, царственной 왕가의 семьей. 축복을 사실적으로 누려야 돼요. И нам реально необходимо наслаждаться этим благословением. 제가 오늘 기도하러 오신 장로님들하고 포럼했어요. И у нас был форум с пресвитерами, которые пришли молиться. 복음 왕가는 동물로 치면 고슴도치 같은 거다. И получается, что необходимо, если создать семью, 적이 공격하면 가족들을 딱 끌어안고 몸을 똘똘 말아가지고 적을부터 공격을 막아내는 거야. похоже на животных, которые можно сравнить, да, когда приходит опасность, тут же всех деток родители вкладывают в свои объятия и защищают. 여러분 복음으로 내 가정을 딱 지키십시오. Необходимо, чтобы вы Евангелием охраняли свою семью. 지금 조금 문제가 있어도 괜찮아요. Если есть какие-то проблемы, ничего 포기하지 страшного. 말고 낙심하지 말고 기다려요. Не сдавайтесь, не отчаивайтесь, 언젠가 пребывайте 좋은 в 응답을 молитве. 가지고 오게 될 거예요. Потому что наступит время, когда придут очень 내 хорошие 안에 계신 ответы. 그리스도와 함께 여러분 복음 왕가의 망대를 만드십시오. Необходимо ставить эту башню царственной евангельской семьи 만들라는 во 게 Христе. 만드는 게 아니라 이미 복음 왕가가 있는 걸 지키라 이 말이에요. Когда мы говорим ставить, это совсем не значит что-то делать. Необходимо 결국은 우리 соблюдать эту 복음 семью в 왕가를 통해서 Евангелии. 하나님이 엄청난 일들을 이루어내실 겁니다. Потому что через Евангелие Бог будет совершать огромные дела. 깜짝 놀랄 일들이 일어날 거예요. Это будут удивительные дела. 여러분 다른 것으로 평안함 찾지 말고 복음 왕가에서 누리는 그리스도로 평안함과 능력과 힘을 얻으시기를 바랍니다. Не ищите покоя ни в чем другом. Ищите мир и покой во Христе, который является тем самым царем царственной евангельской семьи. 살아계신 하나님 아버지께 감사를 드립니다. Бог живой, благодарю Тебя. 죄와 저주와 사탄의 세력이 우리를 방해했지만 예수님은 그리스도이심을 믿습니다. Верим, что Иисус есть Христос, несмотря на то, что были атаки, проклятия и бедствия. 이 복음으로 이루어진 복음 왕가로 말미암아 복음 각인 말씀 뿌리 기도 체질로 응답 누리게 하옵소서. Сделать так, чтобы мы, как евангельская царственная семья, наслаждалась Евангелием, запечатлевалась, пускала корни и стала сущностью. 요르단 순회 캠프 현장에 성령으로 역사하여 주옵소서. Действуй Духом Святым на кемпе в Иордане. 병들어 고통받는 가정에 하나님의 치료와 치유가 따르게 하옵소서. Пусть в семье, где есть болезни и страдания, будет исцеление через Твое Божье действие. 흩어진 세계의 렘넌트들이 서밋의 응답을 누리게 하옵소서. Пусть рассеявшиеся по всему миру ремнанты наслаждаются ответом саммита. 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. Аминь.